скажи, где ты мой хобот? Просто он боится мышь, потому что мышки может хвостиком, ну, по ножке ударить. Не знаю, потому что она зарежет его хобот. Волоскла там. Они ж огромные, понимаешь? И они могут не уследить. Они думают, что это нора, может быть, или какая-то дыра. Они в нее залезут, как домик какой-то, включат светик и все. И будет им там чихать. Потому что они залезут в нос и хобот и защекочат. Будет кусать, наверное, хобот его. Слон – це тварина на найбільшу світу. Слону вони в хобот залазять, буде лоскотати і може кусати. Йому буде неприємно. Не все. Одних научили, других не научили. Потому что они еще маленькие. Все. Я думаю, да. Люди повторяют какое-то слово, они повторяют. Потому что они могут у кого-то жить. Если кто-то говорит, они пытаются повторять за ними. Я из-за этого все попугаи и так разговариваю. Ты знаешь, что в тех джунглях могут быть медведи, волки, слоники, змеи? Там же много таких зверей, которые издают звуки громкие. И они пытаются за ними тоже повторять. Это ж попугаи. О, а, кстати, по-английски будет apparent. Думаешь, не все. У них не такие долгие зубы, как у всех. Кого-то научили, кого-то нет. Одни не разумеют мову людей, а одни разумеют. Думаю, да. Потому что они похожи на людей. Они повторяют. Водички плавают. Плавают. Не знаю. Я еще маленькая. Это бегемот такой. Толстый какой-то такой. Ну, некоторые плавают, некоторые не плавают. Он очень сильно любит купаться в речке. Он купается, ему не жарко будет. А еще, чтобы чистить ему зубы, надо гигантская щетка. Вадим любит купаться. Он живет... Не знаю. Гиппопотам – это бегемот. Знаешь, у него очень большая голова, и он плавает в воде и там живет. И он в воде, чтобы ну, не жариться. Землеройка – это который вообще глубоко в земле живет. Потому что она любит рыть. О, он какой-то похож. Мне напоминает на крота. Маленький сосед. Это, наверное, лиса. Она жрёт, потому что в земле, норке. Мама, она под землей живет. Думаю, что один похож на ежика. Крот. Потому что он землю копает. Викатувалась, щоб собі дому знайти. Тому що вона риє землі, це, напевне, кріт.